Вітаю. В ефірі програма Ваш консультант. Сьогодні ми говоримо на тему, як розпізнати ПТСР та як допомогти близьким людям. Консультувати буде психіатриня Наталя Першина. Вітаю! Вітаю! Я думаю, що ми почнемо з такої більш термінатології. А все-таки, от що ж таке Посттравматическое стрессовое стресове это психічне расстройство, которое. возникает после какой-то тяжелой травмирующей ситуации. Это хроническое заболевание, которое протекает чаще всего после сильной травмирующей ситуации, после, через от месяца до полугода выставляется диагноз ПТСР. Все, что у нас до месяца, это считается острая реакция на стресс. Все, что свыше месяца до полугода бывает и дольше, это уже хроническое течение, это ПТСР. А от чи підлягаємо лікування і взагалі як це відбувається? Конечно э, комбініран йдет комбініроване лікування тих состояний. В основном, самое главное и основное – это психотерапия. Самая эффективная считается когнитивно-поведенческая психотерапия, это доказательный метод, метод терапии. Потом десенсибилизация, десенсибилизация переживаний, травмы с помощью движений глазами. Это проводится с специалистами, психотерапевтами, психологами и медикаментозная коррекция. А от хто зараз найбільше в ризику відлягати під таке захворювання БТСР, особливо в умовах війни? В наше время это в первую очередь военные, военные люди. Это люди, которые находились в оккупации, которые пережили какие-то, которые видели тоже травмирующие ситуации, смерти, которые испытывали пытки, которые физическое насилие, сексуальное насилие испытывали. Это даже люди могут, которые участники либо свидетели ДТП, там которое там произошло там ну, тяжелое какое-то событие. А вот як ПТСР позначается на сне, на роботі, на стосунках з людьми. ПТСР это тяжелое заболевание, которое в первую очередь это э, идут нарушения сна, это кошмарные сновидения. Э, у человека с ПТСР часто идут флэшбэки, э, ну не часто, но ча э, ну, достаточно такое это тяжелое как бы осложнение флэшбэки. Это как бы возврат человека в те события, которые э, пережил в ту травму. И оно возникает как вспышки в любой момент времени. Человек возвращается в эти события и находится в напряжении и в переживаниях. Он полностью испытывает те же чувства, которые он испытывал, и может даже и запахи ощущать, которые были, там, например, если что-то горело, запах горелого может даже чувствовать. И, естественно, от этого идет и нарушение сна, могут быть бессонницы, кошмарные сновидения, с тем травматическим событием, которое пережил человек. Это влияет, естественно, на работу. Со временем у такого человека формируется постоянно напряжение, раздражительность. Человек не высыпается. Это сказывается на работе, на продуктивности работы. Человек начинает избегать общения с людьми вообще социума. Пытается, бывает такое, что человек замыкается в себе, возникает депрессивные расстройства.

Симптомы могут иметь волнообразный характер, бывает такое, что могут исчезать симптомы, но рано или поздно они все равно возвращаются. Поэтому лечение обязательно ⁇ это помощь психотерапевта, психолога, психиатра, и ну, без этого никак, потому что заболевание может перейти в хронический характер, и тогда уже тяжелее. Тяжелее человеку ⁇ это ну, нарушение, в первую очередь, социализации человека может быть такая, что у людей, у кого есть ПТСР, при контакте с іншими людьми, она может наносить ущерб и другим? Бывает. Чаще всего э, это бывает больше при острой реакции на стресс, когда происходит сама травмирующая ситуация и человек может не понимать, что происходит и может куда-то бежать, что-то делать, какие-то такие поступки, которые человек в обычной жизни бы не делал. Вот в таких случаях, если человек, конечно, представляет опасность для себя или окружающих, тут уже нужен доктор-психиатр, тут не психотерапия, не психолог в данном случае не поможет, а именно психиатр должен наблюдать. Коли у людини ПТСР, як їй налагодити свій робочий, наприклад, день щоб зробити таке стабільніше і щоб все-таки оці флешбеки не поверталися. Режим дня очень важен. Людям, особенно у которых с ПТСР возникают уже депрессивные расстройства, им не хочется вставать, не хочется идти на работу, ничего не хочется. Надо заставлять себя встать, утром умыться, собраться на работу. Нормализация дня должна быть. Режим дня обязательно должен соблюдаться. Покушать, потому что из-за выраженного напряжения, тревоги у человека часто отсутствует аппетит. И тут себя все равно надо... Как, заставлять 3-4 раза в день хотя бы принимать пищу. Физическая активность помогает тоже. Если были какие-то хобби, работа, ну это обязательно. Это необходимо для социализации. Поддержка близких, родных людей, друзей тоже очень важны. А от що робити людині, якщо все-таки стався флешбек, напад паніки? А от і навколо немає людей, як їй самостійно чи може вона повернутися назад? Да <клес> в першу очередь є спеціальні психологічні такі техніки. Это дыхательное упражнение. Делает человек глубокий вдох на 4-5 секунд, задерживает дыхание, потом медленный выдох. И вот так вот ну, раз 10 можно сделать, человек успокаивается. Есть техники заземления. Есть еще э, такая техника объятия бабочки. Человек на груди скрещивает вот так вот руки и постепенно, медленно похлопывает себя вот так вот. И вот так вот человек как, ну, приходит в себя постепенно. Водички можна попити теж Любые відвкаючи эти маневри. Вот я бачила в соцмережах один із дописів про те, що одна психологиня вона зістроїлася з таким, що на зупинці у військового ПТСР ставився флешбек. Mm. І от е, йому ніхто не міг надати першу психологічну допомогу, е, щоб от повернути його назад, от що в такі моменти треба робити людині, якщо вона е, все таки бачить таке, що у людини напад паніки, флешбеки, те, що е, людина не розуміє, де вона знаходиться. В первую очередь тихонечко подойти, спросить человека, где он находится. Ну, это такое, есть техника вот заземления, за которой я говорила. Там идет 5, 4, 3, 2, 1. 5. Мы спрашиваем человека, что он видит перед собой. 5 вещей. Человек может там перечислить. Вижу там вас, вижу дерево. Четвертое – это мы спрашиваем, что человек чувствует, что он до чего он может дотронуться и что он чувствует. Четыре вещи он должен, ну, перечисляет, которые он может почувствовать. Третье – мы спрашиваем, какие звуки слышит человек. Он должен назвать три звука, которые он слышит посторонние. Второе – это какие запахи он чувствует. Может запах кофе, запах какой-то гаре и первое, что он может попробовать, попробовать, например, или чтобы он мог в данный момент попробовать, например, попить воды или еще что-то и это человека как бы заземляет, это почему пробы заземления начинаются, что человек приходит в себя, вот, ну обычно вот этот, вот эту вот технику чаще всего применяют. А вот, я, например, заворачиваться до теледуэна смотрите, в такой момент человек может не идти на контакт, но главное — находиться рядом. Находиться рядом, спросить у него, может, нужна необходима какая-то помощь. Обратиться, видит ли у вас, слышит. Если человек отказывается от помощи, не надо настаивать на том, чтобы человек с вами разговаривал, просто находиться рядом просто находиться рядом при необходимости поддержать, если человеку необходимо там, помочь встать или что-то хочет, просто оказать помощь. Вот деякі люди думают, что в цей момент э, можно проявить такую тактильность, э, дотронуться, обнять, ну, небо поддержать, чем можно это сделать? Нет, э, лучше не делать. Это, это если близкий человек рядом находится, то он может это сделать. Посторонний человек нет. Э, почему? Потому что прикосновения или физические какие-то контакты могут вызвать флешбэк или паническую атаку. Этого нельзя. Если мы даем первую психологическую помощь, каких слов или действий лучше всего уникать? Ну, в первую очередь нельзя жалеть человека или говорить, что я находился в такой ситуации, или я понимаю, человек этого не поймет. Нельзя как-то критиковать человека, говорить, там, например, что ты не на войне. Этого нельзя говорить тоже. Э, пытаться как-то э, человека э, ограничивать или э, как-то, если человек хочет, например, встать, уйти, ну, нельзя этого делать. Э, как бы можно спокойным тоном просто поговорить, уговорить человека э, посидеть, поговорить в, доверительно, э, в доверительной форме. И, ну, главное не говорить того, что, что вы это как-то когда-то чувствовали, проходили, но это лишнее. Человеку нельзя говорить, это не проблема, все решится, все пройдет. Э -э -э нельзя как бы э -э критиковать человека или внедряться в его э личное пространство. Вот это то, что нельзя делать. А в диях? Э -э просто успокоить человека, постараться поговорить. поговорить, спросить, как-то постараться переключить внимание человека на другие какие-то темы. И тогда уже ну, человек отвлечется и уже как бы не будет так волноваться. Волноваться и пройдет. Ну, легче буде проходити це состояння. В який момент можна зрозуміти те, що е, потрібна вже е, медична невідкладна допомога? Неотложные состояния — это бывает при острой реакции на стресс, когда возникает агрессия, когда человек может представлять опасность для себя или окружающих. Это могут быть суицидальные попытки при депрессивных состояниях, если человек высказывает суицидальные мысли, это показания к осмотр психіатра і вже психіатр вирішує вопрос о госпіталізації на вишому уровні ага, от якщо наприклад людини ПТСР, і от ми Ну, там знаємо про те, що був такий гострий епізод. Як допомогти відновитися в домашніх там, умовах, що робити, щоб знову людину не повернути в той стан? Якщо mm є -hmm. близькі і родні друзі, більше всього допоможнім, мабуть, можуть доказати людям з ПТСР. Это проследить все-таки, чтобы режим дня соблюдался, постараться, постараться ходить на прогулки, постараться поддерживать человека, как-то восстановить вот эту социальную связь, чтобы было общение с людьми, чтобы человек не замыкался в себе, разговаривать с человеком. Щоб не ставався один на один на, на своїми мисля при необхідності говорити, все таки обіцятися к психотерапевту, к психіатру, психологу. І ну, поддержка, поддержка близьких важна. Чи є види ПТСР? Якщо є, то це які види, і з якими видами до якого спеціаліста краще звертатися? ПТСР разделяют на легкое, умеренное и выраженное степени ПТСР. Все зависит от симптоматики. В первую очередь это все равно все-таки психолог, семейный врач даже и психолог может скоординировать на кому надо обратиться, но это к психиатру. Есть короткие опросники ПТСР, там всего 7 вопросов. Если 4 вопроса ответ «да», то это уже показания все-таки направить на осмотр к психиатру, а психиатр уже дальше будет смотреть. Если есть признаки депрессии, есть опросники, их много, PHQ, там ХАЦ и так далее. Далее смотрим, развилось ли депрессивное расстройство. Если депрессивное расстройство развилось, опять же, психиатр уже решает вопрос, психиатр и психотерапевт, может. Потому что все-таки на первом плане доказано что в протоколах лечения идет все-таки, самое важное это психотерапия, это когнитивно-поведенческая психотерапия. Да, оно идет вместе чаще всего с медикаментозной коррекцией, потому что те же нарушения сна, напряжение, тревога, депрессивная симптоматика, это лечит психиатр и помогает человеку восстановиться. Но самое важное, чтобы человек вернулся в социум, это психотерапия. Люди буває відкладають свої прийоми, наскільки небезпечно, наприклад, займатися самолікуванням. Е самолічення займатися точно не стоит, это должен заниматься специалист, который, э, опять же, по показанням будет смотреть, э, необходимий препарат необхідний. В протоколах лечения э, утверждены э, доказательные методы именно лечения. И согласно этим протоколам э, люб, ну, специалист должен действовать. Э, например, в психиатрия – это первая линия терапии – это ингибиторы обратного захвата серотонина, там пароксетин, сертралин, э, флоксетин. Если не помогает эти группы препаратов, мы прибегаем к ингибиторам обратного захвата серотонина и норадреналина это такие, ну, доказано, то, что самое эффективное это велофоксин. Естественно, добавляются еще препараты противотревожные, потому что у этих людей выражена тревога, напряжение, корректоры настроения, потому что могут быть, что возбуждение, это, опять же, специалисты решают, какую группу назначить препаратов. Есть корректоры настроения, которые больше при депрессивных состояниях, есть которые больше при маниакальных состояниях, потому что может быть возбуждение. Uh, опять же, с неотворное бывает необходимость такая тоже, что необходимо назначать всё индивидуально. И это должен решать все таки врач, сама лечением лучше не заниматься. А uh, які uh, симптоми от може свідчити про ПТСР, які для людини можуть здаватися незначними? Нарушение сна. Вы знаете, вот у меня э, э, вискови, которые приходят, э, они такие, как ежики, они в себе замыкаются в своих ощущениях и очень тяжело вытянуть каждое слово. Ты видишь, что человек напряжен, а человек не хочет делиться, понятно, потому что у него внутри все тяжело, у него травма внутри. И начинаешь ну, буквально вытягивать. Первое то, что идет, это то, что вот могут пожаловаться, это нарушение сна и раздражительность. Вот чаще всего нарушение сна и раздражительность. А потом ты уже начинаешь расспрашивать, когда ты понимаешь, что уже есть и тревожная симптоматика, и депрессивная симптоматика. Бывают периодически агрессия. Еще то, что э, не очень хорошо, э, чаще всего прибегает к употреблению э, алкоголя и наркотических веществ, психоактивных веществ. На время это приносит какое-то облегчение человеку, но со временем развивается, когда хроническое ПТСР, это усугубляет состояние. И только еще хуже возникают перепады настроения, агрессия может быть, и только усугубление состояния это приносит. Вот, якщо э, людина близька э, захочет допомогти э, своей родине, там людині, у якої ПТСР, як вона правильно це може зробити? Э, в первую очередь это, конечно, ну, доверительные отношения. Э, люди с ПТСР, они бывают очень часто раздражительные и не идут на контакт. Тут важно э, относиться спокойно к этому, потому что это расстройство, человек не может контролировать вот эти перепады свои, и тут э, человек должен с вниманием и пониманием, главное, относиться к этому, поговорить, потому что важны доверительные отношения и э, все-таки уговорить обратиться к специалисту. Сейчас Повномасштабного вторгнення. Чи багато пацієнтів зверталися до вас з посттравматичним синдромом? І от які верстви населення найбільше звертаються? Це військові, цивільні? Так, да, зараз, якщо раніше ПТСР достаточно був такий рідкий діагноз, там Это несколько случаев, скорее всего, в год у нас было. Сейчас достаточно часто. Даже сегодня на приеме у меня два человека были с ПТСР. Чаще всего это военные, люди, которые пережили оккупацию, дети. А военные все-таки больше, наверное, направляет часть либо люди, которые попадают в стационар. Врачи видят, что есть проблемы. У нас при стационаре работает психолог, который обязательно всех визковых тестирует и при необходимости направляет на консультацию женщин. Большинство, конечно, обращений это женщин, которые именно страдают посттравматическим стрессовым расстройством. Это чаще всего все-таки люди с оккупацией. От бувають зараз в соцмережах говорять про думку, а те, що замість от, замість ПТСР, говорять, що зовсім інші розлади можуть бути, що ПТСР це просто так вимишляне. А от з якими іншими розладами можуть сплутувати ПТСР? Чаще всего все-таки тревожные расстройства, потому что там при ПТСР идет выраженная тревога и напряжение. Это генерализованные тревожные расстройства, потом депрессивные расстройства, потому что ПТСР может сопровождаться депрессивными расстройствами. И неврастении, наверное, потому что особенно у военных у них идет синдром выгорания и истощения. И это похоже на неврастению тоже по клинике. Диагностике, тоже это надо диагностировать. Какими методами відбувається діагностика а, ПТСР? Специальные есть опросники. А, опросник ну, он короткий чаще всего на ПТСР. Если мы видим количество баллов выше, то мы можем еще плюс подключать другие опросники. Я вже говорила, пешки хац, які йдуть на тривогу і на депресію. Щоб знати наскільки виражена симптоматика. Є на стені теж опросники спеціальні. Я думаю, що на цьому можемо закінчувати. Дякую вам. Вам тоже також дякую. Дякую всім, хто дивився програму Ваш консультант. До зустрічі.